Прямо сейчас где-то во Вселенной может расширяться невидимый пузырь, который полностью переписывает законы физики. Он движется со скоростью света, ты его не увидишь, не почувствуешь и физически не успеешь узнать о его приближении, пока все вокруг тебя просто не перестанет существовать. По результатам последних физических исследований, наша Вселенная находится в так называемом ложном вакууме, который способна схлопнуться в любую наносекунду. Это значит, что космический фундамент под твоими ногами изначально нестабилен, и мы буквально живем на тикающей бомбе замедленного действия. И это далеко не самый опасный объект в нашем сегодняшнем списке. Сегодня мы разберем самые страшные вещи во Вселенной, которые способны уничтожить цивилизацию в любую секунду. Поехали! В 1859 году Солнце ударило по Земле мощнейшим облаком раскаленной плазмы. Наземные телеграфные станции тогда буквально загорелись, а операторы умудрялись отправлять текстовые сообщения с полностью отключенным питанием аппаратуры. Буря сама запитала провода. Это вошло в историю как событие Кэррингтона. Недавно ученые изучили 56 тысяч звезд, похожих на наше Солнце, и выяснили жуткий факт. Такие светила способны выдавать колоссальные супервспышки, которые в 100 раз мощнее Кэррингтонского взрыва. Наша звезда — это нестабильный обогреватель, а бушующий термоядерный реактор, и точный график его мегавспышек нам неизвестен. Если подобный удар случится в нашу эпоху, все спутники мгновенно умрут, электросети планеты будут полностью уничтожены, а наземные трансформаторы сгорят, погружая цивилизацию в затяжную тьму. Иногда при катастрофической гибели массивной звезды магнитное поле ее сжимающегося ядра закручивается до абсолютно абсурдных значений. Результатом этого космического коллапса становится магнитар. Магнитное поле этого объекта в 1 квадриллион раз сильнее защитного поля Земли. Если ты случайно окажешься на расстоянии даже в 1000 километров от него, это чудовищное поле мгновенно разорвет и деформирует каждый отдельный атом в твоем теле. Ты полностью растворишься в пространстве гораздо раньше, чем успеешь долететь до его твердой поверхности. Один из таких магнитаров с кодовым именем SGR 1806-20 однажды выдал мощнейшую вспышку с другого конца нашей галактики. И этот импульс за долю секунды физически сжал верхние слои земной атмосферы. Большинство звезд в нашей галактике послушно двигаются по спокойным и предсказуемым орбитам. Но когда одинокая звезда подлетает слишком близко к сверхмассивной черной дыре в самом центре Млечного Пути, колоссальная гравитация выбрасывает ее наружу, словно гигантская космическая рогатка. Открытая гиперскоростная звезда S5-HVS-1 летит сквозь космос со скоростью 1700 км в секунду. Это больше 6 миллионов километров в час. Нам крупно повезло, что она движется в другую сторону, ведь остановить такой снаряд невозможно. Если подобная звезда пролетит через нашу Солнечную систему, ее гравитационное поле мгновенно сдвинет орбиты всех планет со своих мест, и Земля просто улетит в замерзающую темноту открытого космоса. Когда массивная звезда коллапсирует, или две нейтронные звезды врезаются друг в друга на огромной скорости, за несколько секунд выделяется больше энергии, чем наше Солнце произведет за все 11 миллиардов лет своей жизни. Эта яростная энергия сжимается в невероятно узкие лучи, летящие сквозь пустоту со скоростью света. Это гамма-всплеск. Если этот луч направлен прямо на Землю, ты узнаешь о катастрофе ровно в ту секунду, когда излучение тебя убьет. Недавно один такой всплеск произошел в 2 миллиардах световых лет от нас и начисто перегрузил все орбитальные детекторы. Если подобный удар случится ближе, в пределах нашей части галактики, он полностью уничтожит озоновый слой планеты за пару часов, после чего радиация Солнца быстро выжжет все живое. Прямо сейчас всю нашу огромную галактику непрерывно тянет в одну конкретную точку космоса со скоростью 600 км в секунду. Этой скорости хватит, чтобы пересечь всю территорию России всего за 15 секунд. И в эту невидимую ловушку летим не только мы. Сотни тысяч других соседних галактик на полной скорости несутся туда же. Главная проблема в том, что мы физически не можем увидеть, какая именно сила нас притягивает. Эта область пространства полностью скрыта за самой плотной и полевой частью Млечного Пути, которую астрономы называют зоной избегания. Телескопы обнаружили там лишь колоссальное скопление темной материи, названное Великим Аттрактором. Но самое страшное, что его самого тоже тянет куда-то дальше еще более крупная структура. В 1981 году астрономы обнаружили гигантскую космическую пустоту, которая до сих пор не укладывается ни в одну научную модель Вселенной. Это Войд Волопаса, и его размеры составляют 330 миллионов световых лет в поперечнике. Внутри этой колоссальной территории находится всего около 60 редких галактик, хотя по всем законам физики их там должно быть не менее 10 тысяч. За 13 миллиардов лет эволюции гравитация должна была распределить материю равномерно, но этот пустой провал нарушает все правила.
Если бы наша Земля случайно оказалась в самом центре Войда Волопаса, человечество вообще не знало бы о существовании других галактик до второй половины 20 века, видя в ночном небе лишь абсолютную тьму. Нашей Вселенной исполнилось почти 14 миллиардов лет. В ней существуют сотни миллиардов галактик, и в каждой из них вращаются триллионы планет. Все необходимые компоненты для зарождения жизни раскиданы повсюду, но за 60 лет активных поисков мы не поймали ни одного осмысленного сигнала. Это великий парадокс Ферми. Одно из его самых пугающих объяснений – концепция великого фильтра. Это означает, что на пути развития любой цивилизации есть смертельный барьер, который почти никто не может преодолеть. Самое страшное, если этот фильтр ждет нас впереди. Некоторые ученые считают, что им станет искусственный интеллект. Любой разумный вид создает его, но затем просто оказывается не в силах пережить его развитие. Привычная нам материя состоит из кварков двух типов – верхнего и нижнего. Но в физике существует и третий тип, который называют странным кварком. Некоторые ученые предполагают, что если эти кварки соединятся в идеальной пропорции, то результатом станет странная материя, субстанция, которая стабильнее любого вещества во Вселенной. Главный кошмар заключается в ее свойствах при контакте. Любое нормальное вещество, которого касается странная материя, мгновенно и безвозвратно перестраивается в нее же. Одно крошечное зерно такой субстанции на поверхности Земли начнет быстро пожирать ее атом за атомом, пока вся наша планета не превратится в плотный и мертвый ком странного вещества. И остановить этот процесс будет физически невозможно. 66 миллионов лет назад массивный каменный астероид шириной в 10 километров ударил по нашей планете с чудовищной энергией 100 миллионов ядерных бомб, что привело к полной гибели большинства видов на Земле. Но для глобальной катастрофы современному городу вовсе не нужен такой гигант. В 2013 году над Челябинском совершенно внезапно взорвался 20-метровый метеорит, ударная волна от которого ранила 1500 человек. А в 2019 году 100-метровая каменная глыба пролетела к Земле ближе, чем находится Луна, и астрономы заметили ее лишь через 2 дня после пролета. Мы до сих пор смогли отследить лишь треть потенциально опасных для городов астероидов, а остальные 2/3 прямо сейчас летают где-то рядом. Большинство экзопланет, которые по какой-то причине падают вглубь своей умирающей звезды, мгновенно и бесследно испаряются в плазме. Но планета под кодовым номером KOI-55 смогла выжить. 18 миллионов лет назад ее родная звезда раздулась до гигантских размеров и полностью поглотила планету. Все внешние газовые слои этого мира мгновенно выгорели дотла, но ее плотное скалистое ядро выдержало этот ад. Сегодня это голый, обожженный кусок камня меньше Земли, который делает полный оборот вокруг звезды всего за 6 часов, а температура его поверхности превышает 6000 градусов Цельсия. Наше Солнце однажды сделает то же самое с нашей системой, но у Земли просто нет структуры, способной пережить такое погружение. Галактика Андромеда прямо сейчас несется навстречу Млечному Пути со скоростью 110 км в секунду. Примерно через 4,5 миллиарда лет произойдет их неизбежное столкновение. Из-за колоссальных пустых расстояний между звездами сами светила вряд ли будут врезаться друг в друга напрямую, но мощнейший гравитационный хаос полностью перетасует и деформирует абсолютно все орбиты в обеих галактиках. В результате этой встряски нашу Солнечную систему может просто выбросить наружу, в пустое межгалактическое пространство. Там не будет никаких соседних звезд и никакого красивого ночного неба, а лишь абсолютная, бесконечная темнота во все стороны. Этот процесс столкновения уже гравитационно начался, и остановить его невозможно. Пустое пространство космоса на самом деле не пустое. Оно полностью заполнено квантовой энергией поля Хиггса, которая удерживает все законы физики и дает частицам массу. По точным научным измерениям, это поле сейчас находится в ложном, нестабильном вакууме. Если в какой-то точке Вселенной произойдет случайный квантовый сдвиг, там начнет расширяться пузырь истинного вакуума. Внутри этого пузыря правила физики станут совершенно другими, и любая материя, которой он коснется, мгновенно распадется на базовые элементы. Этот невидимый пузырь расширяется со скоростью света, поэтому никакого предупреждения или сигнала долететь до нас не успеет. Он просто уничтожит Землю за долю секунды. Осознание того, что Вселенная может погибнуть без малейшего предупреждения, делает вакуумный распад абсолютным финалом нашего списка. Если хочешь знать, что еще скрывает Вселенная, подписывайся.